Слушайте, а вы же болели этим каким-то непонятным, то ли вирус, то ли что это такое? Когда вначале начинает болеть горло, но болит это не ангина, а фарингит. Пропадает голос, начинается какой-то странный насморк, который нетипичный. И все это длится на протяжении месяца или даже больше. А потом начинается, наверное, через неделю жуткий кашель, который, знаете, как при ковиде, аж вот это выплевываешь. У нас все переболели, знакомые, но температуры, что характерно, нет. Вот. И, собственно говоря, я даже делала, потому что у меня очень долго был этот кашель, я не могла не говорить, у меня голоса не было, кашель. Я делала анализ полностью на ковид, на грипп, на все абсолютно. И знаете, что мне показал анализ? Это фарингит, вирусный фарингит. И, честно говоря, под утро иногда до сих пор даже болит горло. В общем, какой-то странный такой вирус, и почему я знаю, что наш